обворожили нежный взгляд, твоя улыбка радует сердечко, душа волнения не ведает преград. Из уст летит душевное словечко. Иди ко мне, иди, прошу, иди, мой огонек, и всех начала. С весною кровь моя кипит в груди, частичка чувств внутри застряла. Наружу рвется прямо из груди, несет посыл весеннего настроя. Твоя душа, как внешние цветы, бутоны распустились, нет покоя. Их лучики волшебной красоты, да и небесное сияние золотое наполнили стихами, слышишь ты, мой ангел воплоти. Чудо земное, прекрасные слова, твои мечты, приход весны мне не дают покоя. Тебе дарю цветы, цветы, всем женщинам дарю. О, Божья воля, чтоб в душах вечных жила весна, надежда с верою гуляли под луной. В сердечках сохранилась чистота и слиток золотой с любовью. Смотри, у нас тут сюрприз появился. Прекрасный наш автор, Лиза Ульянова, она написала музыку к словам Виктора Ивановича. Мы об этом не знали. Это прям сюрприз при сюрпризе. Абсолютный сюрприз. Вчера написала, сейчас спою. Давайте поприветствуем. Мы будем запевать, если что. Творческие люди и сидели, попишем, потому что иначе не могли. За мир, за всей планете и за свою семью мы станем за Россию и за Болгарию. Солнца ясного дня прекрасного пожелаем всем людям мы. Будьте радостны и приветливы, пусть всех греет тепло весны. Очень прекрасно, спасибо огромное. Мы потом запишем это и туда, все туда, да? Вот. Ну давайте начнем наших конкурсантов, да, слушаем. Наверное, мы начнем. У нас есть автор, наш уже постоянный автор из Бирска, Иван Ширинев. Ну, Бирский район же у вас? Нет? А как? Белебей. Из Белебея. Мы вас просим, пожалуйста, прочитайте нам свое конкурсное стихотворение. Рождается небо при ясной погоде, лучистое солнце и птичья стая. Уходит апрель, словно жизнь с ним уходит, и я до рассвета его провожаю. Весна замирает, опять непогода, здесь души впадают в скупое затишье. Апрель мой смеющийся, светлый, свободный, куда ты уходишь, когда возвратишься? А в воздухе веет цветущим обличьем, и хочется жить, вспоминая, что где-то апрель приручает крылатый синичек, девчонок с глазами небесного цвета. А я догоняю пустые вагоны, летящие к солнцу за пижмой мятой. Опять обнимаю крыло телефона и слушаю голос родной и пернатый, хмельной, обещающие лето объятия, качание слов, снов на пушистой постели. Придешь в васильково-ромашковом платье на берег Альпи, чтобы остаться в апреле. Неделя гордо наших чешминских авторов. У них в конкурсе принимает участие 4 человека. Мы приехали из Чешминской районной библиотеки, представляем содружество Чешмы и Болгарии. Сегодня у нас свои стихи прочтет Гайнанов Фуат Нуриханович. Он у нас и писатель, и поэт. Вдовин Виктор Иванович. И у нас была Якупова Зульфира Фаритовна, у нее мама заболела, не смогла приехать. И Маракаева Альфира тоже нигде было оставить много своих извинений, конечно, они очень хотели попасть. Но мы сегодня приехали конкурсанты двое, и постоянный у нас автор Мужаров Анатолий Федорович. Тоже пишет, он во всех номерах печатался. И я, Сулеймана Негаревна. Ну, слушаем, наверное, Фуат Нуриханович Гайнанов. Весенние надрывы. Сколько тайн на белом свете, как много радуги цветов. Так весна раскрывает юность, обнажает грудь, дарует жизнь. Зацвела, легла на землю, женской ласки ее тепло. Ветер нежный
Шелестя травою, желание уносит в сердца. Я влюблен в весенние зори, облако, земли и моря, да рядом журчание речки, лебединые пари, монет крылом. Таинственный звук ласкает душу, молодость приходит издалека, забытые картины вспоминает память. Стоит закрыть мне глаза, приду по весенней дороге, океан цветов на ветру, смотрит голубое небо, где переливаются огни. Заиграла гармонь в деревне, заискрилась огоньки, эх, гармошка, мелодия страсти, закружила зов в сердцах. А вдалеке белеет платье, стоит березка на берегу, всегда не место, где погибли от стрела Амура вдвоем. Нежная гладь твоей ладони манит трепетностью встреч, ласка теплых, волны объятий уводят сладкую полям берез. Я улыбаюсь, мне не страшно, причудом женским привык, слышу шаги, бегу навстречу, крах подснежный и весны. Составить букет непросто, как сказать «я люблю», подобрать окраску важно, чтобы увидеть луч в глазах. Букет цветов, язык влюбленных, подарок от сердца и души. Они расскажут своим любимым, насколько важна им любовь. Веснушки, язык природы, они понятны без слов, появившись ранним утром, головой набухшей страсть. Ах, любовь, она знакома, безумчивая, вспыльчивая связь, трепет упруги, дрожь ожиданий, грудь в чувственных руках. Люби порывы, как волны цунами, бед в жизни счастье принесет, вознесет великой стихии к звездам или бросит навеки в грязь. Я склонился, обняв плечи, смотрит любимые глаза, погасло солнце, проснулись звезды, наступило магическое число. Прислонился к твоим коленям, целую жарко, как в первый раз. Нет слаще запаха любимый, нет дороже забытых слов. Женская прелесть, желанная, хочется петь и плясать, взять груди сладким поцелуем, заставляя сердце ликовать. Усталый день ничего не значит, когда ты рядом в руках. Закрой глаза, поцелуй в губы под мелодию наших сердец. Сердца нет, минуты покоя, когда смотришь на меня вскользь. Ах, как хочется вставить нежность, чтоб запела любовный романс. Внимает песня весенней рощи, ласкаясь, шепчутся с тобой, сладкие вздохи под шелест ветра тихо уносятся в степь. Наша крыша, голубое небо, плывет задумчивая луна. Она не дремлет, она в экстазе. Видел блеск огней в глазах, ты раскинулась на радость, твоя краса, шальная жизнь, ты в любви, погиб в жизни, родник поэзии моей души. Обнимая любовь, измеряю, погружаясь медленно наяву, в поисках земного счастья, осушая страсть в траве. Весна радость, перезабудка, туман сиреневый вокруг, горит сердце в костре желания, в объятиях восторга. Зацвели подснежники, тюльпаны, из весенних шалостей ночей. Такое буйство красок танцует под мелодией любви. И так далее и тому подобное. Конкурсное стихотворение «Стихи и весна». Поэзия. С тобой дружу я с детства. Ты нам рисуешь родины красу. А чтобы было более конкретно, я опишу любимую весну. На улице сегодня потеплело. Стихи переполняют душу мне. Я их пишу для маленьких и взрослых. В них обращаюсь я к своей весне. Так чувства нас с тобой переполняют. И я уверен, нравишься ты мне. А птицы своим пением дополняют природы пробуждения на земле. Так много появилось новых красок, и запахи наполнили страну. Моя весна, ты будь всегда такою, а я твоих надежд не обману. Нам солнышко планету обогрело, ах, как она от радости цветет. Пусть каждый, кто живет на белом свете, свою судьбу и счастье обретет. Резида Мухамедзянова, допустим, как и на конкурс прислали. Вы на конкурс прислали. Пусть читает на татарском.
на татарском. Она у нас первый автор в истории альманаха, кого публиковали на татарском языке. Ее авторский выпуск альманаха Содружества будет представлен на Сабантуе в конце мая в городе Софии. Вот она у нас такая, пожалуйста. Раз вы мне сказали на татарском, я на татарском. Давайте на татарском. Көктем гуляй. Это с неба подарок. Пішкен бұдай, шешкен бұдай. Еді ылық түсті Құдай. Барып бұрды, алтын болған, Гүмбәздерім мұңға толған. Таңлы бұлды менің көңіл, ең бәхетлі мен бүгін. Қолда тұран ай ғаналар, жігерлігім ай сыналар, жылы жүрек, ішкі тілек. Бұл селектің көктен бөлек, бұдай түсті бір ән сөзі, тілге түшкеш, яқты үзім. Всем здравствуйте. Еще раз представляю. Меня зовут Игорь. Я приехал из города Бирска. Хотел добавить, что в нашем Бирске существует творческое объединение «Мой маршрут», члены которого в основном молодые ребята, которые сами сочиняют стихи. И приехал я сегодня не один, со мной приехали участницы нашего объединения. Саша Михайлов и Дарья Шишко. И, может быть, они тоже вам почитают свои стихи сегодня. Конечно. Ночной пейзаж с высоты птичьего полета. Синева сумерек спустилась, фонари на улице сомкнулись, луна откуда-то скатилась и удивленно смотрит вниз. Тучи близко в узкую прореху, что видно ей откуда сверху. Быть может, ей низги не видно, туман обзора весь волок, быть может, ей слегка обидно, из замысла не вышел прок. Стоило так высоко взлетать, столь не близкий проделал путь, а с панорамой прогадать напрасно оказался труд. И вот расстроенная немножко мерцает лунная дорожка, повиснув в темноте кромешной, луна сияет безутешно. Угомонились шум и вихри, и ночь прилилась как масло, улицы города утихли, скорость суеты погасла, выносит время свой приговор, из мертвецов сбивается песня. Словно отыгравший роль актер, день за кулисами исчез, через узор ветвей древесных, среди созвездий неизвестных, всем наравне святым и грешным, луна сияет безутешно. На снегу оттенков разных, ее матовый ложится свет, бывая в полном фазе, ее погасит лишь рассвет, и тишина, и безмятежность, затихло все, и все уснуло. И проливая свою нежность, звезда упавшая блеснула. И хоровод небесных тел ей колыбельную пропел, и однодневки, мотыльки, обжигаясь по фону сталы, храняя трупики свои листвой палы. В бездонной глубине небес, пространство дальних и невидимых чудес, дистанция орбитальных, в небе ладей, плыга неспешно, луна сияет безутешно. Как жаль, не видит ни черта, вокруг какая красота. Спасибо. Размышления вороны. Призадумалась ворона, как улучшить жизнь свою. Ведь не все со мной согласны, что прекрасно я пою. Надо сельское хозяйство мне почаще проверять, знать, когда и что поспело, пробы на полях снимать. Жить и в городе неплохо, здесь продуктов дополна, от печенья и колбаски до заморского вина. Лишь бы чаще в магазине был просроченный товар. Для людей он как отходы, а для нас большой навар. Нежданные гости. Ежик с зайцем повстречались, 2 минуты пообщались и решили, что пора делать добрые дела. Заглянуть решили в гости в самый близкий огород, чтобы покушать там морковку, очень сладкий корнеплод. В огороде поиграли еж и заяц в прятки, поломали помидору, затоптали грядки, и никто их не прогнал, так и пировали. Ведь таких гостей веселых здесь не ожидали. 3 злодея вдоль по дороге не спеша, все на своем пути круша, шагают 3 богатыря, комар, жучок и муха. Вы их не встретили пока? Ну, ни пера, ни пуха. Они злодеи еще те, не зря боятся дети. От их укусов на земле страдают все на свете. Но эти 3 богатыря — хороший корм для птичек. Скворечник сделаем для них, чтоб как-то защититься. Пусть птички возле нас живут, они нам помогают. И от злодеев каждый день детей уберегают. Вдовин Виктор Иванович
читать его стихи. Он ставит все свои произведения. А сейчас слово предоставим Мужайлову Анатолию Федоровичу из Шминского района. Он, конечно, стихи «Весна» в конкурсе не участвовал, но он сочинил этот раз. Постоянно печатается в Содружестве. Пожалуйста, послушаем. Весна, размытая дорога, уже и слякоть на дворе. Стоят две голые березы, и лишь две ели в серебре. Стоят на солнышке и искрятся, как две невесты свой наряд. Снимать еще не собираются, зимой прощаться не хотят. Весна, размытая дорога, колеса вязнут, каши в ночь. Поют с утра на ветках птицы, про благодатную любовь. Здравствуйте, добрый день. Меня зовут Михаил Александр, я зовут член объединения «Седьмой маршрут», читаю стихотворение. Называется «Плывут по кругу облака». Плывут по кругу облака, и нет конца им и предела. Лишь созерцая свысока, как новая душа сгорела. В греховном храме суеты поставь незыблемую боль, где субъективность красоты соизмерима чувству боли. Их естества не мой поток, лишь двух путей круговращения. Меня бы светлую чертог и рек стремительных течения. И им со мною совладать придется в сумерках безумства, а после лишь морская гладь, ни чувств и ни биения путь. У нас большая река протекает, Калмашка называется, и ей посвящен. Вечерком поют лягушки, раскрасавицы-подружки, а житье на речке нашей нет ее роднее и краше. Разве можно с ними спорить и врагов себе нажить? Так ведь можно ненароком и лягушку проглотить. С ними лучше согласиться, пусть красавицы поют, ведь красивее, чем Калмашка, даже рыбы не найдут. Родной край. На опушке у леса пасется пара очень красивых коней. Разнотравие для них расцветает, и чудесно поет соловей. Край башкирский, сторонка родная, много рек и озер у тебя. Я твоей красотой наслаждаюсь, твои горы и степи любя. Пчелы трудятся не уставая, собирают цветочный нектар, и на пасеках наших созреет мед башкирский, божественный дар. Вам предложат в краю соловьином богатырский напиток кумыс. Много очень красивых мелодий здесь исполнит для вас кураист. На Калмашку сходи на рыбалку, налови на уху окуней. А какое здесь сено душистое, молоко, значит, будет вкусней. Моя родина край соловьиный, ты не зря моим предкам был дан. За Россию, большую, великую, дружно борется Башкортостан. Вот Анатолий Федорович прямо сейчас сочинил на этом мероприятии новый стих. Послушаем еще раз его. Чатхаус, свидание с кофе, приятный душе аромат. Здесь вечером милые парочки за чашечкой кофе сидят. Горят лампы, музыка смотрит, в окно этой паре луна. Им кажется вечер, чатхаус, и парочка эта одна. Любовь к ним спускается тихо, и смотрят друг другу в глаза. Чатхаус, свидание с кофе, и с чувством любовь и луна. Еще раз вас просит Анатолий Федорович. Чатхаус, свидание с кофе, приятный душе аромат. Здесь вечером милые парочки за чашечкой кофе сидят. Горят лампы, музыка смотрит, в окно этой паре луна. Им кажется вечер чатхаус, и парочка эта одна. Любовь к ним спускается тихо, и смотрят друг другу в глаза. Чатхаус, свидание с кофе, и с чувством любовь и луна. Спасибо большое. Вы подарите свои стихи, потом мы вам Спасибо огромное. перепишем сейчас. Хорошо, мы повесим это на столе. Спасибо. Спасибо огромное. Это литературное объединение Бирска. Как оно у вас называется? Седьмой маршрут. Седьмой маршрут. Спокойствие. Спокойствие мне в душу поселилось. И с ним уютно и легко. Оно слегка мне в душу залило. И отдохнуть там пришлось. Ему по нраву там все было. Ему по вкусу все пришлось. Волнение в голову не вскружило. Его желание сбылось. Спокойствие решила вдруг остаться. В гостях побыть еще чуть-чуть. И отдохнуть, чтоб сил набраться.
ведь вскоре нужно снова в путь. Уныло сладко видеть сновидение, как жить оно осталось насовсем. Ничуть не мучили его сомнения, оно довольно было всем. Но со спокойствием улыбкой озарилось. Оно нашло свой дом родной. Его мечта хотя бы во сне свершилась. Ему противен пробуждение боли. И вот уж солнышко вышло. Запели птички в небесах. И время вставать пришло. Все было в пестрых голосах. Спокойствие уныло протянулось, и нехотя пошло умылось. Поближе к завтраку оно уж встрепенулось, и миру ярко-ярко улыбнулось. Пришла пора покинуть ему мою душу. Нам расставаться не хотелось сильно. Найти ему пора другую сушу. Нам для прощания нужно было усилие. Я предложила, чтобы нам не расставаться, его поездку вовсе отменить. И навсегда со мной остаться. Свое решение миру сообщила. Спокойствие, конечно, согласилось. Оно быстрее вещи разбирать пошло. И время будто бы остановилось. Краски новые, поярче обрело. Мне новое воззрение на мир появилось. И устремилось в небо высоко. Спокойствие мне в душу поселило. Я нашла все, даже ключ от рая, и в душе поет любовь, сверкает молния, то шьется от любви прекрасно, то ночь. Должны все люди наслаждаться, жалеть нельзя любви, тепла, когда душа волна тревоги, учись, а учусь жить, дышать легко. Я вся сияю и улыбаюсь, там звон сливаются ручьи, в нем частицы солнца моря, капли слез моей мучи. Пока живу, сердечко льется, согревает солнце луч. Я разогнать смогу спокойно стоит плотных, темных луч. Я так наивна, как ребенок, буду сиять, любить всегда, мечтаю летать, смотреть на землю с птичьего полета всегда. Произведение, оно печаталось в альманахе к дню романтическому солнцу. Янтарный блеск твоих волос, теряя голову от счастья. Единым разумом я счастлив, болеть тобой не раз пришлось. Единовластием и стремлением, порыв души не передать, одним рывком всесильным стать. Добыть тебя прикосновением, твердо на губах, размазать яркий блеск помады, бежать на ветер, словно разучишь арии из ада, альпийским запахом духов сентиментальность расцветает, вином навек тебе растает, единство времени, любовь, таинственность плетаешь, янтарный блеск своих волос. Магнитные судьбы в строчках летали, гимн торжества озарил наше небо, мир восхитительных красок взять в небо, мы звук, стук и шорох писать не устали, янтарным закатом в глазах раствориться, где позывные ветра азбука Морзе на подоконнике. Расцветают мимозы, не могу держаться, душа летом искрится, и что-то пророчит уснувшее солнце за облаками живущей надежды. Созвучные строчки рифмуются с нежной, и в унисон песня радует. Гипнотическая ночь. А ты сказал, мне пора. Луною ночь смотрела дико, и звезды, как прожектора, распознавали наши лики. И тут такой холодный ветер, сканируя сетчатки глаз, питаясь запахами лета, мы медленно входили в транс, смотрели вдаль, не видя дали. Спросил я, любишь? Не молчи, как жаль, что мы с тобой расстались в той гипнотической ночи. Стихотворение называется «Сначала». Все начинается сначала, все реки повернулись вспять, снизу вверх девятым валом, и некому вину менять. Все растворилось и кидалось, сквозь пальцы в землю текло, и все, что щедро мне досталось, со звоном битое стекло. Когда устану я от жалоб, куда я что-нибудь пойму, плавля ногами плоскость палуб, на мачте парус подниму, сквозь тропики, меридианы, я разорву сомнений сеть, и от просторов, ставший пьяный,
шарманские песни будут петь. И я забуду, что оставил, что верно было не моим, и нарушая сотни правил, я не погибну молодым. Любовь моя, тобою я пленен, и в зоре красочном азуре, где губ вишневых поцелуй, я чувством милым окрылен. О, аромат клубничных хлопан, что в грезы обрекают душу, и бабочек влекут наружу, где мед цветов медовый сон. Там все пылает откровеньем, там меж берез струит забвеньем, там свежести немой поток сжигает в чувственном смятении. По коже стужих холодов, с тобой встанем на крыло, летим, парим, кружим легко, и лучезарим бабочки полет. Но сроков томные стенанья развеют счастье мнимый миг, и в поднебесье дикий крик умоется бедою увяданья. И кротость первого свидания судьбы сей шаловливый рок сквозит неверством прощания, увы, бабочки упали на снег. Любовь, как птица феникс, в смертях таится часто, хранить ее взорвешься порой. Она же разжигает пламень страстный, но позади остались яркие костры, а шаг назад рождает страх. Возврата нету, сожжены мосты, перед тобой лишь пепел, прах. Только вперед ведет дорога, судьба нам неизвестна, она проложена свой же Бог. Но не забудь, что позади лежит зола. Она нужна, чтобы плодородная была земля. Ты обернись, зайдут на той земле цветы, и счастьем снова засияем мы. Любовь, как загасающий костер, разжечь возможно вновь. Нужны угли, дрова, шатер. И снова запылает кровь. Пусть на душе остался шрам. Из пепла возродится феникс. А на мир разведется. Человеку нужны объятия. Человеку нужны объятия, чтобы приятнее восприятие мира нового, страстного, при желании очень опасного. Человеку нужны объятия, чтобы избежать неприятия, когда мысль охвачена злобой, когда шрам в твоем сердце новый. Человеку нужны объятия, чтобы не обронить проклятие вслед обидчику уходящему на его остроту извящей. Появились, чтобы новые силы, когда в спину вонзили вилы, чтобы из ран не сочилась кровь и не дергалась больше бровь. Чтобы согрелось от сердца приятия, человеку нужны объятия, огоньки сверкающих глаз, чтоб теплом растворились на раз. И пусть будет погода ненастная, лишь бы была улыбка ясная. И пусть будет он даже простужен, человека согреешь ты стужу. Чтоб дарить им свою нежность, чтоб была в глазах безмятежность, чтоб завелся моточек надежды, чтоб объятия стали новой одеждой. Будет радовать вас занятия, стоит лишь подарить объятия. Про храброго Степашку. Говорил Степашка детям, самый храбрый он на свете. Смелость зайца восхищает, даже волка в дрожь бросает. Нам все уши прожужжал, как он долго волка гнал. По колючкам и оврагам загонял он бедолагу. Очень долго волк бежал, слезы горькие ронял. Повстречал Степан медведя, чуть с землей не сравнял. И летит о храбром зайце по лесам у нас молва. Волки часто проверяют, а цела ли голова. Африканский слон напуган, только б заяц не пришел. Негде спрятаться в саванне, чтоб Степашка не нашел. Но попала вдруг бумажка прямо под ноги Степашки. Зашумела, зашуршала и Степашку напугала. Быстро Степа убежал, а потом весь день дрожал. Так обычная бумажка развенчала миф Степашки. Течет время, горемычная река, меняется столетие, века, остаются постоянным лишь берега, словно знать с кнутом в руке. О бесах черных хочется сказать, кто живет рядом в золотых дворцах, играя судьбой многих поколений, элитой называя себя сгоряча. Эти бесы думают, что боги сидят за шахматной доской, играют людьми, сталкивая лбами, не жалея родных и дружбу людей.
Что им райское блаженство потом? Просит сейчас телом и вином закружиться в танцах хмельном, получая счастье сегодня, а не потом. Вина хотят прямо в постель зажечь тело, уставший от потех. Любить хотят, страсть утолить, совесть пряча в женскую грудь. Пьют, и девушки им танцуют, жить хотят, есть и закусить, сравнивая народ с клячей, удивляясь, как они еще живут. Читаю Омар Хайяма Рубаи, не пойму, что изменилось вокруг, если дьяволы живут на плаву, хотя прошло столько лет. Слово разума его признаю, что Аллах создал бедных и господ, не забыл кнут для разбора дать за измену девы в райских садах. Элита, кто тебе сотворил? Родил, кормил, леял и учил. Если в сердце камень и грех, страсть, воровства, вечная в мозгах, элита, ты демон во плоти, дитя ада, вечных измен, обогащаешь, живете в долгах разделяя и властвуя миру. Тебе не знаком мир любви, тебе знаком мир забот, нищие пенсии, ирония судьбы, что ни шаг, ошибка и грех, слезы и плач бедных вокруг. Посмотри назад, что сотворил, вместо городов кургана руин, вместо цветов опавший букет и дети без души раму груди. Хочется спросить, с судьбой поговорить, столько жить еще в нищете. Хочется любви, хочется цветов, больше не платить за их грехи. Свободный труд, где же теперь? Снова в кандалах, 21 век. Подумай обо мне, милосердным будь, судьба моя, хочу творить и жить. Кто придумал такую справедливость, когда жизнь вечна из проблем. Одни пьют, уставшие от работы, элита пьет, считая барыши. Жизнь, услышь меня, молю, освободи людей от злых дум. У этих бесов одно на уме, разделяя, властвовать и жить. Лучше хлеб растить трудом, чем воровать у голодного псом, чем охранять подлеца у ворот за чашку супа, стоя голышом. Кем сказано, одним вино, другим сбор виноградной лоза. Где справедливость, спрашиваю судью, в ответ смеется пьяное лицо. Решено, говорят, слышано всегда, сколько есть, чтоб из кожи не лез. Ходи, не печалься, разберемся после, когда ляжем рядом на вечном одре. Пью вино, скрыть старость, объясняя, не готов терпеть, судьбой такой больше не согласен, когда одни пашут за других. Да сколько ж терпеть, унижая себя в богатой стране, живя в нищете, одурманенным словом и долгом, понимая элите, плевать на меня. Хочу вино, вина из своего сада, чтоб ласкала беглая струя, вспомнить юность, ласковые взгляды и любовь, покинувшие навсегда. Друзья, с элитой будьте начеку, любимое их дело бросить кабалу, считая наши деньги, они страдают, бросая в бойни, они веселы. Посмотрите, как раздвоен мир, народ пашет вечно за других, чиновник присосал к земле, недра питает это дерьмо. Понимая, тяжело видите служить, потеют от страха, что изживут, выдумывают законы, все под себя, прячу нажитые, футбольный стадион. Еще Мир пустых страниц, полных дырок, тени бродят от стен серых стен. Жизнью проклятый лирик умирал от своих поэм. Грузом посланных бед он прогнулся, заставляя сердце стучать. Замирал в пустоте своей грусти, в тишине продолжая писать. Гневно шептали на ухо темные твари внутри. Разрушая свой мир, был послушен, налегали на строчки стихи. Страхи новой любви и желания погружался в себя, ликовал. Чуть рассвет напрягался отчаянно, во тьму он скорее бежал. Руки делают, глаза смотрят, как из рук его льется эфир. Тяжким вздохом
смерть подходит, сохранить его страстных линий. Я хочу рассказать тебе, мама, какой мой нарушен был сном, как прошлись по моей коже шрамы, шла седая душой. Я хочу, чтобы ты знала все, мама, как мое сердце плачет ночью. И в рисунках та милая дама упивалась в глубокой тиши. По ночам, пропитая болью, я писала всегда о любви. Промывались мои раны солью, одиночество были стихи. Коль страданий моих не хватало, чтобы счастье увидеть в глазах, я вином заливала печаль, отливала убийцу в руках. И мои, мама, мысли разбиты. Я все думаю, как мне дойти? Не помогут все эти молитвы. Сугубила душу. Я не чувствую боли. Ты знаешь, мне порой приходило во снах. Говорила себе, пропадаешь, заблудившись в мечтах. Мимолетный, мама, те годы, что прошла в одиночестве я, затуманенный темным великом светом. Ну вот вроде бы наша программа закончена, да? Спасибо всем за участие, на самом деле.